Привет, ребята, я записываю новое видео на мой YouTube канал. Над хорошим видео вы набрали 10 просмотров. Я имел крышу, вот. Кстати, вот я крышу всю поменял уже, вот. Вот так вот она выглядит. Крыша стала в 2 раза выше. Так, она выглядит. Сейчас на коврик станем. Я в полный рост тут уже стою. Это очень хорошо. Я принес вещи, вот. Мало того, ну это все было. Вот. Я еще обшивал дверь, но видео я не выпускал еще то. Ай, бляха-муха. Об эту ударился. В этом видео я хочу поменять этот постер. Может, где-нибудь там его оставить. Вот, я сделал вот такую вот дверь. Вот. Нам слишком такая большая не надо. Вот. Это вот. Тут будет жар идти, если что. Идти. Но нам нужно, чтобы после печки и после столика все было очень красиво. Это значит, что все это вот весь бардак нужно будет совсем другое дело. Вы посмотрите, как теперь стало. Я вот эти вот доски оставил, я их хочу взять и типа вот сюда вот так вот положить, тут чуть-чуть выкопать их, чуть-чуть положить, и будет, ну, типа маленькая крыса. Вот, убрался. И тут вот был шифер. Я это вот все, вот это вот весь мусор я выкидывал вот сюда вот. Это вот все, что нужно, а там все, что не нужно. Вот кирпичи, доски, вот это вот. Теперь у нас вот костер, тут столик. А с этим столом я не знаю, что сделать. Пусть будет, может там что-то с ним сделаем. Из этого я хочу сделать боевую грушу, чтобы из нее уже гуляться. Вытираем ноги обязательно. Теперь можно чуть-чуть и отдохнуть. Ищем место, чтобы идти и повесить грушу. Нашел вот эту вот веточку. Вот это вот. Да. И вот тут это вот бам. Осталось сделать не получится, потому что нету веревки. Но место, в принципе, топовое. Скоро я увижу там, где я обшивал эту вот дверь. Это легко и быстро. Сейчас я вот это видео смонтирую, выложу. Ну и то я выложу тоже. Так, ну, всем пока. Видео подходит к концу. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Всем пока.